шатаюсь на земле здесь пару лет. Жизнь моя пошла наперекосяк. Канализационный люк моя дверь. Но я счастлив по-своему, поверь. 60 лет назад сгорел мой дом. Все на свете, все сгорело в нем. И теперь я побираюсь 30 лет. Кому нужен беспощадный глупый дед? Это я про себя. Я бычок подниму, его затяну, дверь закрою туда, это сюда.